Чихание – это непроизвольный выдох воздуха для очистки носовой полости от инородных объектов. Частицы, проникающие в ноздри и раздражающие окончания нерва в слизистой оболочке, производят импульсы, которые передаются через пятый черепной нерв к чихательному центру мозга, находящемуся в медуле. Это возбуждает респираторный ответ. Быстрый вдох заполняет легкие, надгортаннико-голосовые связки закрываются, и мышцы вдоха, груди и живота напрягаются в спазматическом сокращении. Эти действия ведут к нагнетанию давления в легких. Когда достаточно высокое давление, голосовые связки расслабляются, надгортанник открывается и воздух под давлением выбрасывается через нос и рот. Сила чихания удаляет раздражители из носовой полости.